Все хорошо. Все хорошо. Ладно. Мам? Это не имеет смысла. Какого? Мам? Ты чего? Я тут. Все в порядке. Мам! The temperature on the ground is over 13 degrees Celsius, 55 degrees Fahrenheit for our passengers. And we'll be starting our final descent to London Croydon Airport in just a few minutes. Да, спокойно. She walks these hills in a long black veil. She visits my grave while the night winds wail. And nobody knows, nobody sees.
Ты справишься, Мэдди. Будь внимательна и держись курса. Ну, то есть знаков. Следуй за знаками. The sky was high and eternity was near. She stood in the crowd and said, Это что, автостопщица? but sometimes it Привет. Вас подвезти? Пробило колесо. О, вы американка? Да, И я. ладно. Ну так что, подвезете меня? Конечно. Да, садитесь. Мне к поместью Герант. Оно дальше по дороге. Ха, странно, я так-то тоже туда еду. Значит, нам по пути. Да, верно. Значит, нам обеим по пути? Удивительно. Да уж. Хотя, честно говоря, чего удивляться, мы ведь уже довольно близко, а дорога вроде без развилок и поворотов. Так, вы сказали, вы едете в поместье Герант по делу или... Я молчала. А вы откуда? А? Где вы живете? В Париже. Живу в Париже. Сейчас. До этого была в Амстердаме, Дублине, Милане, Лос-Анджелесе и в Орегоне. Очень давно. Круто! Кстати, моя мама из Орегона. Ну, одна из них. Слышала, там весьма неплохо. То есть, что это, конечно, та еще дыра, но такая уютная дыра. Я там, правда, не была, так что сама без понятия. Я из Нью-Йорка. Выросла там. Никуда и не выезжала толком, пока не поступила в колледж. Здесь, в Англии? Нет, в Берлине училась. Кстати, я Мэдди. Линда. Давай на «ты», Мэдди. Хорошо. Сначала казалось, что ты вот-вот меня оглушишь. Прости. Ну так что ты знаешь про поместье, куда мы по воле случая обе едем? А что ты о нем знаешь? Подожди, так нечестно, я первая. Ладно, ну... Я ничего не знаю. Как и ты, судя по всему. Я не говорила, что не знаю. Это видно. Видно. Видно, да. Мне известно, что я приглашена на личную встречу к Августине Либер на какое-то пафосное мероприятие. И в моих же интересах его ни в коем случае не пропустить. Что? Я получила точно такое же приглашение. Эй, взгляни-ка. А вот и золотая жила.
Местечко, конечно, слишком... Мрачная. Я хотела сказать, что оно как в ужастиках. Точно. Так что, мы стучимся или... Не знаю. О, Я... звонок. Может, никого нет? Ну, я приехала точно ко времени. И я. Эй! Есть кто дома? Житейская мудрость. Дергай все двери. О, думаешь? Ну, нас же ждут, верно? Что ж такое? Просто войдем? А почему ты меня спрашиваешь? Ну, ты же взрослая. Как и ты, Мэдди. Тогда пойдем внутрь, что ли? Почему света нет? Без понятия. Есть кто? Можно осмотреться. Эй, мы тут. Здесь как-то поживее. Дамы, добро пожаловать, приветствую. Привет. Мне так и не объяснили, что делать по прибытии сюда. Так что... Ага, и нам. Прошу меня простить, я забыл о манерах. Меня зовут Стэн. А вас? Мэдди. Мэдди. Прекрасное имя. Сокращенно от Мэдилайн. Вообще-то Мэдисон. Второе имя Лексингтон. Что? Центр города. Большое яблоко. Город, который никогда не спит. Где живут красивейшие женщины и отчаявшиеся мужчины. Мэдисон-авеню. Поняла. Подходящее имя для столь прекрасной дамы. И давно ты тут ждешь? Не меньше минуты, но и не дольше вечности. А это долго или... Казалось, что долго, пока не появились вы. Парадная дверь не заперта, так что я осмотрелся и устроился поудобнее. А потом нашел способ почувствовать себя как дома. А разве не странно, что тут никого нет? Нас же пригласили, правда?
О, да, да. Ну, о тонкостях британского гостеприимства можно написать целую книгу, и много уже написано. Ой, Линда Касл, я огромный фанат ваших фильмов. У меня нет слов. Я потрясен, что вы здесь. Ладно, конечно. Бруно Стэнфорд III. К вашим услугам, но только если будете звать меня Стэном. Прости. Окей. Это большая честь. Большая. Так что тут происходит? Ну, кажется, наш новый друг смотрел пару моих киношек. Ого, минуточку. Ваши фильмы что угодно, но не просто киношки. Ты кинорежиссер? Ну, типа, кое-чего наснимала. Позволю себе заметить гораздо больше, чем кое-чего. Вы слышали о таком фильме, как «Похороненные на рассвете»? Кровь кипит. Кровопускатели. Клинок двигается в обе стороны, а смерть только в одну. Нет. Прости. Стоп. Разве вы прибыли не вдвоем? Ой, нет, то есть, да, мы ехали вместе, но всего пару последних миль. Ясно. Пардон, я принял вас за ассистентку мисс Касл. Нет, я одна. Стоп, мне следует радоваться или обижаться на это? Что вы, я не... Было бы здорово иметь ассистентку. Будь она у вас, ее обаяние и близко не сравнилось бы с мисс Авеню. Твоя фамилия Авеню? Нет. Я что-то пропустила? Только нашу всеобщую печаль из-за отсутствия хозяев. Где бы они ни были. Значит, ищем дальше? Ну, а почему бы и нет? Может, хозяйка нам что-то оставила? Чем занимаешься, Стэн? Не буду утруждать вас всеми деталями, но это связано с деньгами, тачками и... Все законно, конечно. О, еще бы. Легкое чтиво на ночь. Киноафиша внутри шкафа. Интересный выбор. Смертельный завод? Эй, а вы слышали о смертельном заводе? С ума сойти. Ты что, шутишь? Нет. Я тут не единственный, кто знаком с этим фильмом. Стоп. Это тоже ты снимала? Это одна из моих первых работ, сверхмалый бюджет и никакого понятия о том, что мы делали. Этот фильм не должен был увидеть свет. Я жалею, что он вышел. Но все как-то вышло из-под контроля. Говорят, показов было мало. И каждый раз публика впадала в бешеную, неконтролируемую ярость. Не, да хорош. Не отрицайте. Этот фильм легенда. По-моему, у зрителей просто крышу рвало от скуки. Слушайте, вас наверняка заставили дать кучу подписок о неразглашении, но... Что? Кто? Правительство. Когда оно конфисковало и уничтожило все копии фильма до единой. Ох, да хватит уже. Штуку вроде оставили на всякий случай. У ЦРУ, как говорят, есть секретная лаборатория, где картину используют при особых допросах. Откуда ты все это знаешь? Я же фанат. И знать такие штуки полезно. А так
должно быть. Не знаю, но смотрится эффектно. О, чудно. Я вижу, вы не теряли времени и уже все познакомились. Прошу у вас прощения за свое опоздание. У меня сейчас так много дел, просто голова идет кругом. Негостеприимно с моей стороны отвлекаться на них, пока я с вами. Ах, да, насчет гостеприимства. Ах, горло пересохло. Так не пойдет. В конце концов, вы чересчур красноречивы в трезвом виде. А в нетрезвом виде вдвойне. Мэдисон, вы тоже освежитесь? Просто Мэдди. О, пардон, Мэдди так Мэдди. Все в порядке. Нонсенс. Не стесняйтесь отстаивать свое имя, ведь оно — это вы. Это очень важно. А вы кто? Я зову себя Августина Либер. Приятно познакомиться, Августина Либер. Тогда вновь предлагаю вам выпить, раз знакомство состоялось. Конечно, да. Мне тоже... Что пьет, Стэн? Конечно. А вам? Нет, спасибо. Вам понравится. В жизни капли в рот не брала. И начинать не собираюсь. Я знаю, что путь сюда был не близким, и вы утомились. Надеюсь, здесь вас ждет достойная компенсация. Это зависит от вас. Верно? Думаю, так. Покажете вы, покажу и я. Вы торопитесь. Терпение, мистер Стэнфорд, пока не все в курсе. Прошу. Спасибо. Ты окей? Да, хотя... Ничего. К делу, Августина. Я сюда добирался не ради выпивки. Что это там? Не знаю, что ей привезли на продажу вы, но у меня один из редчайших образцов кинематографической однодневки, который когда-либо выставлялся на продажу. Что ж, вот перед вами единственный уцелевший фрагмент пленки фильма «Смертельный завод». Оригинал. Самая ранняя работа одного известного автора. Предположительно. Стоит целое состояние. Так говорят. Огорчу тебя. Эх, черт. Вот тебе и вся ее уникальность. Не совсем. Я не знала, откуда она. Вы ведь сказали, что я должна принести ее вам лично, если хочу. Я выполню то, что пообещала. Всем вам. А если я не продам? Выбор за вами. Эти 40 лет страданий. Но зачем вам продлевать? И я вновь у всех прошу прощения, но у меня появилось срочное дело в личном реликварии. В мое отсутствие продолжайте чувствовать себя как дома. Может, сначала закончим разговор? Всему свое время, мисс Касл. У нас почти получилось. Энергия сущности уже давила на стены завода. Пока смельчак Сэм Грин не вмешался и все не испортил. Ритуал прерван. Мой ключ изломан. Фрэнк Стоун не умер той ночью. Его душа слилась с основанием завода. Бесконечный, мучительный кошмар.
Мне нужно было найти способ вернуть его.